Значит, сегодня у нас в городе действительно чрезвычайная ситуация. Э -э компания ДТЭК решила пойти э неконституционным путем по поводу отключения электроэнергии. Они обязаны были отключать электроэнергию, значит, э внутриподъездных э самых э э э лестничных клетках, скажем так а полностью пошли э, тем путем, что начали полностью отключать дома от электроэнергии. Таким образом, на э, 16.00 были отключены дома по улице Шевченко, дома номер 2, 4, 8 и 10, то есть 4 дома. Э, в дальнейшем э, э, значит, автомобиль с работниками э, переехал на улицу Первомайскую, э, значит, для дальнейшего отключения, но был заблокирован жителями города Желтые воды, значит, отключение пока прекратилось приехали, отключили свет без всякого предупреждения. Но также что же не делается? В любом случае должны быть какие-то э, на, на подъездах должны быть какие-то опознавательные знаки хотя бы, хотя бы какие-то предупреждения. Так, на каком да. основании а вот а вот растерзании было. Мы платим был. все. За то, что это дело все приехали, отключили свет и все дела. Да. Вот, кстати, милиция была. Без предупреждения отключать, противозаконно. Те бумаги, что они нам показывают, это второй вопрос. Это уже разбирательство обязательно должно быть. Все эти вопросы они должны урегулировать. ЖРЭО, вот эти вот. Желтоводский участок, пятихатский участок должны урегулировать. Но ну, а получается, что виноваты жители, обычные люди, которым приезжают и просто отключают без предупреждения, без ничего. А большинство из нас, вот собравшиеся, платят за электроэнергию полностью. Сейчас за электроэнергию нельзя не платить, потому что делать. только не уплата буквально там месяц, и уже сразу да, приезжают, отключают. Поэтому все со светом сидят тут нема не плательщиков. Это сейчас физически невозможно. А товарищ, приехавший, ну, показывает вера, нам бумагу, в которой написано отключить дома такие-то, такие-то по улице Первомайской, за неу за задолженность. Коллек... Задолженности там не написано. Пустая графа. Какие Донбасс... у нас долги? Долги не написано. Задолженность. Хотя все мы платим регулярно. Ну, доходит до маразма. Крым мы не отключаем. Донбасс мы не отключаем. <плес> а мірних хто відключаємо. відключити споживачів Дніпрообленерго, Приказ, графік відключення. Повністю будинок, житловий будинок. Перша травнева один. Ну та понятно. У мене є я як не мала дольшу ані за світ. і по цей <плес> день немає. <на розумі>. Я все оплачено оплачено все. Уважаемые желтоводцы, значит, по окончании комиссии мы уже дали протокол работникам центральной энергетической компании о том, чтобы они прекратили дальнейшее отключение и на вечер включили значит, 4 дома по улице Шевченко, значит, подключили к электропитанию. Значит, компания ДТЭК поступает непорядочно. У нас все жильцы значит, платят за электроэнергию, каждый платит за свои квартиры. Ежемесячно выставляет счета КП БЖАО за электроэнергию, которую мы, как транзитер, оплачиваем им на внутренней будинкове морейжи, то есть на подъезды на э, лифты. Так как у нас заложено в тарифе 24 копейки э, и других источников погашения у нас нет, то... За каждый киловатт час мы платим 24 копейки. Естественно, накопилось на, на сегодняшний день стоимость какая? На сегодняшний день 63 копейки. Компания ДТ хотела, значит, за счет жителей города, значит, ну, каким-то образом воздействовать на ПЖРО, значит, по поводу выплаты долгов. Ну, на сегодняшний день ПЖРО собирает по количеству денег. И проплачивает то количество денег, которое оно собирает. То есть э, тарифы э, будут увеличены, допустим, с 1 сентября. То есть с 1 сентября компания ДТЭК будет получать больше денег за электроэнергию, ну, чем на сегодняшний день. От себя могу сказать, что я разговаривал лично с руководством компании ДТЭК. Не нашел там взаимопонимания, скажем так. Разговаривал с руководством области. Значит, на сию минуту руководство области занимается данным вопросом. И я думаю, что все-таки нам удастся сегодня-завтра этот вопрос полностью окончательно, окончательно решить, чтобы э, компания ДТЭК не отключала э, значит, жителей города от электроэнергии. Потому что, я еще раз повторяю, я считаю, что это сказать, незаконно, это антиконституционно, и я считаю, что это так сказать, беспредел частной компании. По поводу отключения, наверное, да? Да, по поводу отключения. А с каких вы домов? Шевченко 4 и ага. Шевченко 2. И 6. И 6. И 6. И 6. Скажите, у вас задолженность есть по квартплате? Нет. Ружайка есть, у нас нет. Ни одного человека нет. Дома. А те желтоводцы, жители, которые хотят обратиться в суд, пожалуйста, обращайтесь, обращайтесь к юристу из полкома. Мы вам значит, поможем составить все позовные заявы значит, и будем судиться с данной компанией по этому вопросу.